Здравствуйте, дорогие любители парфюмерии, с вами снова я, Елена. Хочу сегодня поговорить снова о ароматах, о которых обещала поговорить в прошлый раз. У нас сегодня в обзоре будет Lilac Love от Amouage и Trussardi Donna Sound of Donna. Будем эти духи сегодня вскрывать, посмотрим, попробуем их, что это за запах. Ну, он пахнет десертом Монблан, вот это все, что я о нем знаю. И еще хочу сказать, что вот аромат Trussardi, который просто Донна, он пользуется просто сумасшедшим успехом уже несколько лет. А вот этот аромат почему-то, к сожалению, не очень хорошо покупают. Я вот хочу понять, почему. И посмотреть, что это такое, потому что заявлено описание, которое вот на него вышло, заявленное описание очень привлекательное. То есть запах описан как очень приятный, гурманский аромат с цветочными нотами такими сладкими. И вот я хочу попробовать, посмотреть, что это такое. Ну, давайте его тогда сейчас откроем. Давно уже я не открывала ароматы, не делала обзоры. Очень рада снова заняться любимым делом. Флакон у аромата должен быть точно такой же, как и у Донны. Да, вот такой вот флакон аромата Trussardi Donna. По-моему, очень симпатично выглядит. Очень приятный такой цвет маджента. Мне очень нравится. И сейчас попробуем, что представляет из себя этот аромат. Так, немножко надо подождать, пока выветрится спирт. Запах пахнет амброй, как на амбровой основе. Сладкий запах. Гурманские ноты пока не проступают. Запах насыщенный. Мне, в принципе, запах нравится. Но я пока прервусь, немножко подожду, пока запах раскроется, потому что запах, мне кажется, что насыщенный, такой долгоиграющий, и будет он раскрываться очень долго. Сейчас очень сильно пахнет спиртом. Вот пошел амбровый аккорд, я сейчас немножко подожду, и тогда вернусь, и мы еще о нем поговорим. Еще пахнет очень цветком магнолии, такой пудровый такой появился акцент цветочный. Десертом пока не пахнет. Монблан — это десерт с каштанами, очень популярный в Европе. Но пока я нот этого десерта заявленных пока здесь не ощущаю. Немножко подождем, минут 15-20 должен раскрыться аромат. Я тогда расскажу подробнее, получилось ли с Монбланом что-то или нет. Вот прошло некоторое время, и запах раскрылся. И вот сейчас в сердечном вот аккорде, то есть вот самый такой вот, когда запах самый насыщенный, он больше всего пахнет пачули и миндалем. Еще немножко примешивается вот такой пудровый оттенок, я не знаю, то ли это сливки, то ли магнолия, но такой вот какой-то лактоновый такой вот оттенок, он туда тоже примешивается. Запах такой вот не сильно гурманский, он такой скорее восточный, вот, не гурманский. То есть вот этот вот десерт, который заявлен, так уж в нем сильно не проявляется.
Немножко, когда вот наоборот делаешь вот так вот, ну, когда оставляешь шлейф после себя, он слегка отдает таким ароматом, что-то вроде, ну, я не знаю, каштана, может быть, вот так вот пытались передать каштан, но он такой вот мягкий, такой сливочный оттенок. Я даже не могу, он не дымный, то есть это вот на запах жареных каштанов как-то не похоже. Ну, да, вот такой оттенок немножко есть. Но в основном это, в общем-то, пачули и, как я уже сказала, миндаль. Вот ими пахнет. Запах мне понравился, очень приятный запах. Даже не знаю, почему вот его не так хорошо берут, как, например, берут Trussardi Ditton. Запах отличный. В целом мне нравится. Я даже не ожидала. Я думала, что он будет какой-то более фруктовый. Вообще, судя вот по такой вот по цвету упаковки. Но нет, запах восточный. Я люблю восточные запахи. Вот он такого восточного плана и немножко с шипровым оттенком, потому что пачули очень чувствуются. Пачули чувствуются в запахе. То есть, кто не любит их, тому я бы вот такой вот запах не советовала. Я люблю просто, когда пачули пахнут. Они, мне кажется, делают аромат таким интересным, придают ему такой терпкий оттенок, горьковатый. И он сразу играет. Поэтому мне вот нравится это сочетание, такой миндаль, такой сладкий имеет оттенок, и горькие пачули. Мне вот очень понравилось. И немножко вот такого вот бархатистого лактонового оттенка, сладкого такого в нем присутствует. Намек вот на, именно намек на то, что это композиция гурманская. И мне вот этот запах, в общем, очень понравился. Trussardi Sound of Dawn. Мне даже понравился, я скажу, больше, чем классическая тона. Мне, в принципе, она нравится. Он пахнет так натурально, как-то цветами таким. Приятный запах тоже, цветочный. Но вот этот запах мне понравился больше. Вот он больше в моем стиле. И более такой вот, меньше девичий, больше такой возрастной. Вот. Этот запах мне понравился очень сильно. Я бы его рекомендовала. Приятный, хороший аромат. И стоит недорого. Поэтому мне он очень нравится. Так, следующий у нас запах. Это очень дорогой запах от оманского эксклюзивного бренда Amouage. И вот я про него сразу скажу, что запах не для всех однозначно. Он очень такой насыщенный, очень громкий запах. Когда его наносишь, он держится просто чудовищно, чудовищно долго. И запах, я бы даже сказала, какой-то такой немножко агрессивный. И вот когда вот на себя любители парфюмерии наносят такие запахи, они говорят, что мне индолит. Вот этот запах вот очень сильно индолит. Запах очень такой возрастной. В нем присутствует такая животная нота, вот, которую обычно изображают с помощью индола. Она вот встречается еще вот в плиз, вот от Issey Miyake. Запах мне очень нравится, но здесь эта нота выражена как-то немножечко, чуть-чуть такая вот эта горчинка присутствует. А вот здесь она очень сильная. И сам вот аромат называется Lilac Love. Я, в принципе, очень люблю сирень. Сирень у меня всегда ассоциируется с такой весной, со свежестью, что вот природа просыпается. Этот запах тоже сиренью в своих первых нотах пахнет. Но, ну, сейчас вот даже нанесу, аж даже страшно. Но потом очень много в нем лактонов, опять же. Очень он такой вот, старается бренд делать современные модные запахи. И после вот сирени вот вступают такие вот бобы тонко, прям такие, я бы сказала, такие агрессивные такие. Вот этот вот жасмин такой индоловый. Запах очень тяжелый. И вот так, мне кажется, вот пахнет он вот очень такой пожилой женщиной. Очень пожилой женщиной. При этом эта женщина еще и такая с характером. То есть вот это надо себе в одном флаконе прям сразу представлять, что это такая волевая особа, уже такая зрелая. Вот. Ну, такой вот запах, я бы сказала, не для всех. Очень долго длится запах. И очень, вот, не знаю, что такое это. Агрессивный он, я бы сказала, вот так. Я тоже вот читаю отзывы у многих, тоже они такие, что запах возрастной. По мне так вообще, я не знаю, как представляется какая-то, не знаю, женщина
вамп. Вроде какой-то там самки богомола. После секса она откусит голову. В общем, такая композиция очень ядреная. Мне кажется, что перестарались здесь с этими вот такими вот индолами и лактонами, что он очень такой получился агрессивный. Вот конкретно это меня в нем разочаровало, потому что я вот этот запах очень хотела попробовать, надеялась, что это будет сирень. Но сирень здесь очень быстро слетает на нет, и она сразу же вот такая становится. Очень сладкая, очень такая тягучая, добавляется вот эта потом горечь такая животная, и она такая вот почуливая, бобы тонко, вот эти вот такие вот дымный слегка запах такой. Ну, я, в общем, не знаю, совершенно не мое, мне этот запах не понравился. Слишком, чересчур. По-моему, перестарались сделать его, старались сделать запах такой насыщенный, с характером, но перестарались. Но я знаю, что вот такие запахи либо кто-то обожает, либо кто-то вот реально ненавидит. Вот он такой противоречивый. То есть поклонники у него 100% будут, могут мне там написать что-нибудь нехорошее, но запах мне совершенно не понравился. Не мое. Вот. Ну, на сегодняшний обзор это у меня все. И в следующем своем обзоре я хочу рассказать сразу о 3 ароматах. Все 3 аромата это, в принципе, новинки. Один из них это будет уже ставший очень известным ароматом. Тоже его хорошо берут. Это Мужардин Sur La Lagune от Hermès. Очень такой тоже ожидаемый запах. Только недавно появился вот этой весной 2019 года. И вот я о нем расскажу. Запах мне сразу же расскажу, что в принципе запах мне понравился, хороший запах. Вот. И расскажу о 2 эксклюзивных ароматах, как бы их так назвать покороче. Это бренд By Kilian из его новой коллекции, которая называется My Kind of Love, мой способ любви. Вот. У него такие очень яркие ароматы, современные, с очень длинными названиями. Вот один из них называется Bad Boys Are No Good, but Good Boys Are No Fun. В общем, да, плохие мальчики, они не хорошие, но хорошие мальчики, они не прикольные. В общем, так, это можно вольно перевести. И второй аромат это Adults. Вот, о них поговорим в следующий раз, вот о 3 этих ароматах. На сегодня у меня все. С вами была я, Елена, консультант интернет-магазина Parfumshop.ru. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Спасибо большое за внимание. Жду вас в своих следующих обзорах.